Так, народ, ну что, всем наидобрейшего утра. Я в Екатеринбурге, с Олегом встретились. Это подписчик, друг, брат, товарищ. Вот, так что сейчас мы с ним едем смотреть. О чем мы едем смотреть? Автомобиль Автомобиль поедем, посмотрим. для братана. Да, для дружбана, тоже для брата, для друга. Он решил купить себе грузовик. Так что поедем, посмотрим ему. У него там что, Volvo и Реношка Т-серии, да? Да. Поедем, посмотрим, что там за аппараты такие стоят. Ага, народ, так, все. Поехали на загрузку, а то там уже логист уже нервничает. Ты где? Ты чего? Да в город я ездил, лысину постричь надо было. Я теперь помолодел, лет так где-то на 150. Вот так вот. Поехали. Так, съездили мы с Олеганом, посмотрели машинки. Реношку выбрали, Т-серия. Сейчас поворачиваем налево. Ехать нам 4,2 километра. Уже наша машинка одна там была. Загрузились, он загрузился и то ли выехал, то ли выезжает. Ну, в принципе, нормально. Ну, стрелочка зеленый. Ну да. Сейчас там вот оттуда вот машинки выезжают. Так, грузимся, через Пермь пойдем. Я хотел, конечно, пойти через Челябинск, потому что Олег говорит, через на Пермь, когда идешь, там в Ревде или в Ревде, как правильно говорить, поправьте меня, очень сильные пробки. Там идет, там строят новый мост, и из-за этого моста там бывают пробки. Ну, как он сказал, ребята стоят там и по 3, и по 4 часа. Ну ладно, я надеюсь, нам с вами повезет, и мы это дело пройдем с минимальными потерями. Я так думаю. Здесь поселочек. Неплохой такой поселочек. Поле чистое. Готово дело. Загрузились. Короче, картонные коробки загрузили. Идем налегке. Замечательно. До самого Нижнего Новгорода пойдем мы с вами, товарищи. Пустыми, практически не пустыми, а легкими. Так, планы. Какие планы? Дойти до Перми. Но, как вы видите, начинается снег. А что-то мне вот это вот уже начинает не нравиться. Да? Дальше что? Ревда. Пробка, может быть. Сколько там простоим, хрен ее знает. Плюс надо на заправку заехать. Полные баки налить, залить, заправить. Ну а дальше по обстановке. Пока едем потихонечку в сторону Перми. Сейчас Екат, выезжаем. Это аккуратненько. По-моему, вот этот вот первый ремонт у нас. Или же вот здесь пробки многокилометровые собираются там. Очень многокилометровые. Или же в Ревде в самой. Там тоже идет ремонт моста. Но пока удача нам с вами улыбается. Как видите, пробок нету. Едем потихонечку, едем. Ой, блях, потряхивает-то как. Замечательно. Бускует, правда. Блин, склизко. Ой, блин. Ой.
Так, ну навигатор показывает как раз вот здесь вот пробочка и есть. Вот он даже, видите, желтый с красным. Ага. Ну, вроде бы как бы небольшая. Ха-ха, но это еще время мало. Только 4 час. Сумели мы с вами выбраться. Сейчас покажу. Отсюда не видно, да? Ну вот, между зеркалом и стойкой как раз вот машинки стоят. Вон они. Ну ладно, будем надеяться, что мы недолго простоим. Стоять, Маруся! Ух ты, расколотили это все как тут. Ух. Аккуратненько. Вот он, этот мост, я и забыл про него. Да-да-да, здесь пробки, охренеть какие. Здесь светофор стоит и реверсивное движение. Аккуратненько. Тыдыщ, тыдыщ. И да, из-за этого тут скапливается очень много автомобилей. Ревда. А вон там вон находится, вот там вот этот, короче, карьер. Здрасте. Планшет шлепнулся. Ну, вроде бы пока все замечательно складывается. Едем потихонечку. Так, все, едем, не торопимся. Дорога очень скользкая. О, видите следы? Это вот впереди идущий грузовик идет, притормаживает. Видали? Он юзит как. Вот представьте, дорога какая. Бляха, куда торопиться мы точно не будем. Так, а давайте-ка мы с вами вот так вот обочинку возьмем. О, перебили звонком. Так что дорога очень скользкая. Так, весу немного, где-то тонн 7 максимум. Вот, надо. Так что сейчас мост у меня, кстати, опущен. Надо будет на этот остановиться. Будет место, где остановиться, мост поднять на прицепе передней. Хоть что-то будет на седло давить. Едем пока по заснеженной полосе, по левой. Сзади пока никого нету из автомобилей, из легковых. Так что двигаемся пока здесь. Здесь снежок, зацеп хоть какой-то, но есть. Правая полоса вся во льду. Пыль сзади поднимаем. Снежную. Ух! Не, мост на прицепе я, пожалуй, поднимать не буду. Ну его нахрен, блядь. Вы видали, что творится? Я не знаю, телефон передает это или нет, камера. Но бляха. Да у ребят спросил, докуда снег. Сказали, до Саксуна. А в Саксуне самые, бляха, подъемы начинаются. Да, аккуратно, аккуратно, аккуратненько. Давай-ка мы обочинку возьмем правой стороной. Ух ты. Ну да, может и такое быть, утащить может. Так что там машинки есть за нами? Вроде бы какая-то там есть машинка. И легковая идет, да? Ну да. Сейчас она пройдет, и мы встанем в левый ряд и пойдем по снежку. Ну, я, в принципе, так и ехал. По левому ряду. Снежок. Нормально, зацеп есть. Все замечательно. Ну, обгоняй, ёпт.
Так, ну и мы с вами пошли в левый ряд. Всем наидобрейшее утро. Ну что, ребят, Пермь, по Москве половина 6-го, местного половина 8-го. Немножко снег идет, совсем чуть-чуть. Дорога тоже немножко заметенная, одна полоса только. Замечательная погода. Но ребята сказали, что это до Перми, дальше вроде бы как бы снега нету. Ну ладно, будем прорываться. Короче, едем, пока едется. Так, впереди вы видели машинку? Я ее вот лично не вижу. Я увидел, вот только стопы загорелись. Все, больше не видно. О, вот она, родимая, появилась. Продолжаем наше замечательное путешествие. Снег, как вы видите, усиливается. Нормально все. Это мы сейчас находимся между Пермью и Краснокамском. Да? Правильно, по-моему, сказал. Краснокамском. Вот. И он даже и не собирается снег прекращаться. Плюс еще с правой стороны, ну это сейчас лес здесь, да, мешает. А так с правой стороны дует сильный ветер, очень сильный. Переметы, машина аж даже сдувает, как дунет порой ветрище. И прям такой оп сюда. Нормально. Короче, ребята, нормальная зимняя погода. Идет легкий незатейливый снежок. Также дует легкий, знаете, такой летний ветерок. Все в пределах нормы. Двигаемся дальше. О, ну что, все, началось. Давай, братан, фотон, вытягивай, братан, в подъем. Чуть-чуть осталось, вот он уже, блин. Ёпраманеда, таскает его. Дрифт. Ну давай, переключайся. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, дрифт. Все, встали. Чуть-чуть, вот он, подъемчик, вот, ну буквально вот, тут метров, ну, 50 осталось. Все, встали, стоим. Дрифтовал, и теперь хрен в уши. Ну ладно. Сушим, поднимаемся. Вроде поднимается потихонечку. Других вариантов нету. О, зацепчик поймал. Поехали потихонечку. Все. Начались приколы. Парни тоже в подъем стоят, шлифуют. Фотончик-то еще двигается потихонечку. Скамейка. А, нет, это DAF. Ну DAF тоже стал двигаться. Вот только что он стоял. Вроде тоже зацепчик поймал. Начал двигаться. Да, веселье полным ходом начинается. Да тут еще хрен разгонишься. Подъем... Сейчас я скажу, после Пельменной. Здесь спуск и подъем. Он разбитый, и не подняться, и разгон не взять. Вот сейчас вот мы спускаемся, подъемчик тоже, то есть спуск, подъем, он тоже разбитый, но в конце там уже пойдет нормальный асфальт, то есть можно будет разогнаться. Так, фотончик молодец, тащил до самого, бляха, стоять. До самого конца встал, но потихонечку двигался.
Красавчик. Надо еще, ну это другой водитель придет. Резину надо на нем нарезать. Ну, скажите, красиво, да? Елочки в снегу стоят. Ух. Вот все, теперь начался хороший асфальт. О, включаем автомат. Поехали. Ну вот почему вот эти вот буквально тут сколько? Сейчас я скажу. Спуск, подъем и вот этот спуск. Никак не могут сделать нормальный асфальт. Вот же нормальный. Все, теперь можно разогнаться. То есть есть возможность подняться в подъем. Так, ну что, началось в колхозе утро, да? По-новому. Ой, ребята стоят. Едут потихонечку, не стоят. Лучше бы не сыпали, блин, был бы снежок, по нему и то проще подниматься по снегу. Вот стоит, ман дрифтит, подняться не может. Видите, посыпали, и каша получается, и не подняться. Деловушкин вот тоже, блин. Да. Вот после того подъема, вот на том подъеме, на котором я встал, он был посыпан. Зачем, блин, ну зачем вы его посыпали? Ну почистите его, да? И все, не надо ничего. Потом остальные-то подъемы были в снегу. По нему было проще подниматься. А вот посыпали, вот каша, и все. Привет родителям. Но у нас с вами сейчас будет еще одно препятствие. Это, по-моему, Очер или Очер будет, да? Там круговое движение, бывший пост ГАИ, и подъем будет. Там тоже не разгонишься. Как раз к казачьей заставе будет подъем. Вот если его посыпали, то значит мы тоже с вами также будем подниматься. А может быть уже и не поднимемся. Будем стоять, ждать у моря погоды. Но надо надеяться всегда на лучшее. Вот видите, подъемчик не посыпанный. Идет замечательно, прекрасно. Даже вот в полосе я иду, он еще ни разу не буксанул. Я вот иду в натяжечку, держу его. Блин, автомобиль сам заезжает. Да, можно вот так вот сделать. Раз, снежочек маленечко прихватить, обочину и середину колеи. И подниматься спокойно. Также и спускаться. Да, вот так раз. Так, ребята, все, встали, подъемы все буксуют. А у нас с вами, как вы видите, замечательно началось. Снег закончился, бляха, дождь пошел. Да, вот смотрите. Даже не счищает, блин. Печку на всю включил, но это не помогает. Вот я вам про что и говорил. Видите, круговое движение, здесь не разгонишься. Вот куда пошел грузовик с синим тентом. А вот подъемчик.
он вроде бы не посыпан. Нормально. Должны прорваться. Да, остановился я на казачьей заставе. Заодно отстоялся 45-очку. И вот сейчас дилемма передо мной стоит. Как лучше идти? Через Воткинск пойти или же через Игру? Ты я башку ночью почесал аккуратно. Так что стою, решаю, как пойти. Наверное, все-таки пойду старым проверенным способом. Это через Игру. Да, там подальше маленечко, но зато надежно. Снег усиливается, прекращается. Он то пойдет, то, блин, не пойдет. Так, это у нас получается казачья застава. Стоянка сзади. Ну что, поехали потихонечку. Так, ну что, народ, всем наидобрейшее утро. Ну да, 10 часов утра. Утро. Мы с вами сейчас находимся, стекло грязное, щетки в снегу, даже включать не буду, потому что сейчас все размажется. Так, ну что, мы с вами в Нижегородской области. Выгрузка у нас, как я говорил, город Дзержинск. Валим. Солнышко светит, да и все замечательно. Но сегодня я ночевал, сейчас я скажу, на Ирбисе. Это не доезжая Чебоксар. Вот. Тот, кто ездит, постоянно знают, где этот Ирбис находится. Там большая стоянка. Хорошая, замечательная. Вчера сходил, постирался. Вещи у меня там накопились кое-какие. Трактор надо обогнать сейчас. Вот, дальше что? Утром проснулся, снег. Очень много снег выпал. Потом что там? Ахмед прислал фотографии. Он в Казани находится. Там в Казани столько снега навалило. И что самое интересное, вот эта гадость сейчас идет следом за мной. То есть получается, я потряхивать, да? Я знаю. Простите, извините. Что получается? Я с Катей выехал, да? Вы видели видео, что там был лед, гололед. Вроде бы снежок был не такой уже и большой, но как я только въехал в Пермский край, он усилился. А что я говорю-то? Ну да, с Катей мы как раз выехали и начался снегопад. И вот представляете, вот с Екатеринбурга и до Ирбиса я шел под этим снегопадом. Я вчера так устал, вы бы только знали. А устал не от того, что много проехал, а устал от того, что вот именно вот идешь по этому снегу. То снег, лед, гололед, метель, блин, дождь. Осталось еще собрать ураганы, что-нибудь смерчи еще для полного счастья. Вот. Но этого зимой не бывает. Ну, вообще-то, по сегодняшней погоде может быть все что угодно. Так что валим, едем. Осталось чуть-чуть до выгрузки. И потом валим в Москву. Отдаем автомобиль, забираем своего КамАЗика, цепляем прицеп и с криками «Ура!» встречайте нас кто-нибудь. Мы валим дальше работать. Ну что, затычка, встали, уже стоим, сейчас я скажу, 40 минут. Замечательно. А пробка у нас, ой-ой-ой, какая, ребята говорят, по-моему, километров 20, может быть даже и больше. Так, народ, ну что, закончим на этом видео, пока закончим. Продолжение следует, как обычно. Всем большое огромное спасибо, кто посмотрел это видео. Увидимся.